Які ну, викликали? Викликали чоловіків в, в четверг. Чому силовиків? Тому що зараз, як ми вважаємо, що вже стало що дійсно міліція з народом. І якщо самооборона Чернігівщини, ми, наша функція це на випадок агресії або якихось особливих. Ситуації, то ми стаємо на захист нашого міста, нашої області, а безпосередньо силовики, тобто міліція, мусять бути з народом. Тому ми кинули їм, щоб вони показали, що вони теж відповідають нам і вони з нами разом. У нас одна ціль, і що вони теж не бояться холодної води, що вони теж чоловіки, які достойні того, щоб назватися силовиками і захисниками. и своего места, своего, своей личности. А, кто из милиции согласился брать участие в этой акции? Начальник управления разум с всеми своими заступниками. И также очильник пресс-службы. Сколько человек собрали? Ну, побачим. Будем рассматривать на пальцах. Кто десятый? Поворачивай. Поворачивай. Сколько? Десять.

День всем Хочу выразить слова благодарности прежде всего активистам Чернивской самообороны за предложение поучаствовать в всеукраинской акции, направленной на поддержку наших вооруженных сил, также сводных отрядов милиции, батальонов специального назначения Министерства внутренних дел, которые на сегодняшний день выполняют свой священный долг в зоне АТО, выполняют те задачи, честью достоинствам, которые на сегодняшний день ставят перед нами правительство, руководство Министерства внутренних дел.

Облгос администрации Черниговской области Ивашко Владимир Александровичу, начальнику СБУ Черниговской области Довженко Александру Ивановичу, прокурору области Стефенко Владимиру Александровичу, Владимиру Андреевичу. Нет, просто один о том, что мы вчера, потому что позвонили, нужно было порешать да, служебные вопросы, поэтому извиняемся за задержку.